Вам хотел сказать, мы огромные молодцы. Я на самом деле вот не знаю, насколько вот сложно и долго надо работать, чтобы собрать вот такую публику. Так как можете поверить моему опыту, бывал я много где, и в разных довольно-таки местах, и с разными людьми. И вот мне кажется, самый сложный труд как по мне, вот, у влада, это собрать таких людей вокруг себя, которые будут uh, приходить независимо не от положения вещей, не от вообще какой-то uh, обстановки, которая сейчас витает между всеми, uh, просто вот приходить и наслаждаться музыкой. Поэтому за это... Вам...